Доброго времени суток, дорогие друзья. И вот, значит, завершая вот этот цикл обзоров на песни Высоцкого, завершая, потому что, ну, поднадоело, я этим почти год занимаюсь, раз, канал, в общем, не востребован, два, ну и почти все выложил, три. Ну, как-то изучая списки песен Высоцкого, я кое-что нахожу и вот кое-что выкладываю. В этом видео я хотел бы показать, как на аккордах Высоцкого играется его песня «В дорогу живо» или «В гроб ложись». Это по первой строчке я называю, я не знаю ее название. И, значит, должен сказать, что я показываю очень редкий вариант. Очень редкий вариант. В какой-то домашней записи его услышал от Высоцкого. Ну, как вы понимаете, Высоцкий свои песни играл очень по-разному. Настолько по-разному, что их было трудно узнать. Разве что по тексту. Ну, вот это вот вариант, который мне очень нравится. Третий лад, маленькая звездочка. В дорогу живо или в гроб ложись, да выбор небогатый перед нами. Нас обрекли на медленную жизнь, мы к ней для верности прикованы цепями. А кое-кто поверил в торопях, поверил без оглядки, бестолково. Но разве это жизнь, когда в цепях? Но разве это выбор, если скован? Коварна нам оказанная милость, как зелье полоумных ворожих. Смерть от своих за камнем притаилась, и сзади тоже смерть, но от чужих. Душа застыла, тело затекло, и мы молчим, как подставные пешки. А в лобовое грязное стекло глядит и скалится позор в кривой усмешке. И если бы оковы разломать, тогда бы мы и горло перегрызли тому, кто догадался приковать нас узами цепей к хваленой жизни. Неужто мы надеемся на что-то? А может быть, нам цепь не по зубам? Зачем стучимся в райские ворота костяшками покованным скобам? Нам предложили выход из войны, но вот какую цену заложили цену. Мы к долгой жизни приговорены, через вину, через позор, через измену. Но стоит ли жизнь такой цены? Дорога не окончена спокойно, и в стороне от той большой войны еще возможно умереть достойно. И рано нас равнять с болотной слизью, мы гнезд себе на гнили не совьем. Мы не умрем мучительную жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Мы не умрем мучительную жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Мы лучше верной смертью оживем. Мы лучше верной смертью оживем.